Я Марита Данилян из города Митсамор. Сегодня я расскажу стих Роберта Рождественский, отрывок из Реквиема. Вечная слава героям, вечная слава. Разве погибнуть ты нам завещала, Родина? Жизнь обещала, любовь обещала, Родина. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Тихо сказала: вставайте на помощь, Родина. Славы у тебя никто не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого. Я или Родина. Самое лучшее и дорогое, Родина. Горе твое. Это наше горе, Родина. Правда твоя — это наша правда, Родина. А слава твоя — это наша слава, Родина.